Привіт, рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку найкращий астролог України. І я впевнена, що не тільки України, Влад Рос. Вітаю, влада, да, добрий день, дорогі друзі. Головне знаходитися в нашій передачі в дуже сладкому гаю в тиші, в вам, і щоб не було ніяких вой. Влади, ну що, кожну програму з вами починаємо із з тих прогнозів, які здійснилися? Всі ваші прогнози здійснюються 100%, в тому числі і про замах на президента Зеленського. Ви точно сказали, спрогнозували, що це буде травень місяць, що це будуть люди зсередини. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи схопили вже учасників угрупування? какие готовывались и замах, и чи будут еще повторные замахи. Да, дорогие друзья, все сбывается. Ссылочка под описанием этого видео. Заказывайте мне натальные карты рождения, профессиональное предназначение ваших детей, личная жизнь, бизнес-проекты. Все-все для вас. Годовой гороскоп, где встретить Королевский градус. Всегда заходите на мой сайт latros.ua. Всегда можно связаться со мной по вайберу, по WhatsApp, легко доступен. Все это могу сделать и точно расписать вашу ситуацию. Ну а то, что касается Зеленского, было доставлено мое предупреждение прямо в офис Зеленского. Оно очень серьезным образом рассматривалось. Не просто так, да, есть у меня определенные люди, которые занимаются этим, стращают президента. И, конечно же, в том числе ситуация было на, на, на грани его жизни и смерти, по нему уже и ракета уже летела, а, значит, Циркон. А, потом в Одессе на него был теракт совершен фактически просто из-за того, что российские ракеты не такие точные. вот а, В Одессе а, всего лишь в а, 100, 100 метрах от него разорвалась а, ракета, когда он а, принимал премьер-министра Греции, насколько я помню. Да. Ну и все бунтовщики сейчас связаны схоплены, и очень жесткие к ним при, это, допросы применяются. Ну и, конечно, они были окончательно, бесповоротно вычислены прекрасным нашим малюком, на которого тоже должен был быть совершен теракт, это наш глава СБУ, да, кто не знает, дорогие друзья, вернее, тот, тот человек, который все тайно решает, сейчас я очень Легко делает разные очень важные ситуации, в том числе и за кордоном, где вот взрываются всякие неожиданные НПЗ. Значит, вместе с Будановым они ведут вот, вот такую вот важную ситуацию. Поэтому все вычислены, все посажены, и все меняется. Да. Ну и сбылся мой, дорогие друзья, главный прогноз последнего месяца. Я сказал, что будет уволен Кубраков, и буквально сегодня его уволили. Да, Премьер-министр, если кто не знает, вице-премьер-министр великого Будывництва. Вот э, не сошлись с характерами они с Зеленским, потому что э, он вел в последнее время очень независимую политику, очень нравился западным странам, да, и западники его пророчили э, премьер-министры, но Зеленский не захотел. Влады, а кто а же сливает информацию? Ну, мы, можем не догадаемся, кто, Але, чи выкрыли уже эту людину? И чи выкроют, если они? А, ну, вообще-то, наши кроты есть, значит, в Москве и мы прекрасно знаем, откуда вообще происходит ситуация, кто кем распоряжается, куда идет информация. Да? Поэтому, конечно же, все, все были вычислены заранее всем стало понятно, что что-то происходит не так, когда начали сбиваться наши Патриот, система установки Патриот, когда была уничтожена, всем, всем стало ясно, что какой-то крот завелся значит, прямо возле президента. Ну и они вычислены, они сейчас направлены в кутузку. Раскрывать имя, естественно, я их не могу, дорогие друзья, но они уже там находятся, это, конечно, очень большая лажа и очень большая, как бы, я бы так сказал, у ФСБ полный крах, капитуляция их разведки. Ну и э, можно только одно сказать, что у нас очень большая победа на этом внутреннем фронте СБ, СБУ и ФСБ, где СБУ, конечно же, очень конкретным образом сейчас переграла соперника. Ну и всячески мы, им, мы их дезинформировали через Коротова, а потом их просто взяли и ликви, ликвидировали. Нет, мы их будем судить просто. Влады, трошки перескочимо туды на болота. Кто ж был на инаугурации Путина? Никуда, <реш> дорогие друзья. Ну, там вообще ничем не пахло настоящим Путиным с нас того света, дорогие друзья. Ну, хотя бы по той причине вот мои личные наблюдения. Настоящий Путин никогда не размахивал при ходьбе правой рукой. Она у него так пристегнута там ослабление мышцы. он просто ему больно было вообще при жизни, когда он еще жил, ею вот как-то вообще, ну, не просто вот как при ходьбе она у него может двигаться, а просто она вот у него как висела, как, как трос, понимаете, вот так, вот так. И что мы видим, в начале двойник выходит из ауруса, из автомобиля, вдруг начинает размахивать и правой рукой, потом он вспоминает, что ей нельзя размахивать, и надо ее пристегнуть вообще, понимаете, в чем дело. Но это же элементарно. Потом, дорогие друзья, Фас действительно очень похож, он Фас, но в профиль вообще не Путин. Но, дорогие друзья, ну ни, никогда так настолько, значит, настолько человек не похож на, на Владимира Путина, когда его в профиль показывают, а сзади вообще не он, понимаете, вот с затылкой если его показывают. Да, ну и самое главное, Гундяев сказал, что будем, значит, чтобы он был до конца света. То есть это означает до да, да ядерного взрыва. <смех> <смех> он правил до ядерного взрыва, так и сказал Гудяев, он же глава церкви РПЦ Российской Федерации. Да, мы, мы будем рады, если вы будете править до конца света. Да. Ну, он сказал до конца века, но это тоже самое означает до конца света. Влада, хотелось <laughs> бы... Вы знаете, он, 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 он просто настраивает двойника Путина на ядерную войну. Просто он хочет, конечно, переход в... Высший мир мір при этой жизни. влада Хотілось би дізнатися вашу думку також щодо такого представника, як Кадиров, який знову там почав виглядати і заявляти, що буде брати Одесу. Ну да, больше ему ничего не остается делать, особенно когда с него, с него снимают там какой-то тулуп или что-то там, пальто с него снимали, потому что сам он не мог его снять. Понятно, что у него происходит необратимая ситуация в его организме. Я знаю точно по внутренней информации наших ребят, что у него отказывают надпочечники, полностью они Отмирают у него надпочечники. Там же у него очень большая ситуация, очень хреновая, с поджелудочной с железой. Все это вместе дает возможности жизни ему максимум 2-3 года, но, скорее всего, он и год не проживет. Поэтому он все время он своего сына Адама везде раскручивает, там куча наград Адам, его сын, значит, получил. Там он кого-то избил за то, что человек сжег Коран, да, это самое. Причем его доставили в Чечню, судили, и вот Адам Кадыров избил этого человека. Да. ну все, по, на, как бы, мы видим, что преемничество, кто должен заменить Кадырова, это Адам да, Кадыров, да, при нем будет, конечно, регент, да, и Алудинов, или как там, Илудинов, и, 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 короче, ну тот чувак, чувак, которого все время раскручивает, это главный соратник Значит, Кадырова, очень сложная чеченская фамилия, могу неправильно, дорогие друзья, выговорить, но если вы, вы понимаете, о ком идет речь, о Адяхир с бородой и тот, и тот, который был недавно еще отравлен, вот, его тоже отравили, наверное, значит, враждующий клан ФСБ, он где-то лежал где-то целый месяц, оклемался в реанимации, примерно, наверное, был такой же новичок у этого Удинова, как, значит, у... Алексея Навального, но выжил. Да, и вот сейчас он должен стать вот этим регентом Адама Кадырова, я главным правителем Чечни. Ему пока 18 лет, но надо хотя бы, чтобы 25 было, понимаете, дорогие друзья. Вот, поэтому смерть Кадырова неизбежна, поэтому мы будем дальше наблюдать, будет постепенно уходить. Ну и самое главное, что я заметил на этой инаугурации, что у Патрушева ремиссия Значит, рака закончилась, рак простаты у него, и мы видим, что он начинает тоже исчезать, <с> дорогие друзья. Поэтому за, за жизнь Ник Николая Патрушева я тоже сильно не ручался. Ну и вообще, я считаю, что ФСБ потеряет власть в 2025 году, полностью отойдет от власти, поэтому капитуляция Украины может быть только в этом году, а в следующем мы обязательно победим. Вот вы точно должны дождаться и узнать, что именно 2025 год это будет год перемоги нашей, нашей Украины. И об этом я говорю именно 9 мая, когда мы действительно благодаря украинцам, в общем-то, мы сдолали значит, ä, немецкую, ä, гитлерскую Германию. Вот. И все сражения были на территории нашей страны. Поэтому это абсолютнейшее вранье, что больше всего пострадала Россия или Советский Союз во время войны, то есть Россия, больше всего пострадала Беларусь на первом месте и на втором месте Украина, многостраждальная. Вот в день 9 мая вот мы празднуем этот э, со слезами на глазах ужасная война, которую наверное, бы мало кто бы допустил, если бы не пад Молотова или Риббентропа, где Сталин думал, что его Гитлер союзник, Гитлер будет навсегда с ним в полной доброй гармонии. Вот та же самая ошибка происходит сейчас значит, в Москве, где они думают, что Си их вечный, главный друг. Но, ну, дорогие друзья, не равен сейчас, когда Китай заберет себе Дальний Восток. То же самое случится, как был это Пак, молотого Риббентропа, то же самое случится с Китаем. Сейчас они вроде союзники, а завтра не будет Дальнего Востока и Сибири. Влад, ну вы, напевно, не только не астролог, а еще и... Ясновидець та щитувач думок, тому що моє наступне запитання було щодо партнерства Китаю із Росією. Чи отримає е, допомогу? Чи буде Китай допомагати Росії так, як на те розраховує лже Путін? Будемо так його називати. На переговорах, значить, з Макроном і недавно. с Блинкином, который приезжал в Пекин, это госсекретарь Соединенных Штатов Америки. В общем, все становится ясно, Китай, Китай, Китай бросает своего, я бы так сказал, даже не союзника, а партнера Российскую Федерацию. Во-первых, он теперь точно не будет товары двойного назначения возить в Российскую Федерацию. То есть танки, которые они возили раньше, и из них делали там танки, самолеты, там, вот это, ракеты, вот все это заканчивается абсолютно. Потом будет блокироваться любая банковская система с Российской Федерации. Даже юани они не будут значит, принимать из Российской Федерации свою собственную валюту. Тут тоже все это будет блокироваться абсолютно. Ну и самое главное, что они заключили очень супер классные финансовые контракты с Францией на поставку значит, двигателей, да, вот эти двигатели на автомобиле, которые сейчас же все переходят на зеленую, на зеленую энергетику, поэтому электрические двигатели, они все будут поставляться полностью, значит, во Францию, в Европу и полностью будут блокироваться таким образом импорт важных для России, значит, частей, этих самых дронов в Россию. То есть это как бы такой происходит замес, ну и, конечно же, Блинкин и Соединенные Штаты Америки пообещали себе Цзиньпиню Тайвань бесплатно, то есть без войны, то есть в ближайшее время они просто выведут из Тайваня все, значит, предприятия, да, вот, которые связаны с чипами, высокотехнологии в период ближайших пяти лет. Ну, а дальше уже Китай может просто брать Тайвань голыми руками. В общем, практически сдача Тайваня организовывается полностью в Демократической партии Соединенных Штатов Америки. Но главное, чтобы это происходило бескровно, без войны. Но главное, что они должны сделать, отказаться от сотрудничества с Российской Федерацией и пойти на, на выдвижение ультиматума. Вот сейчас приедет к своему вассалу нынешний значит, двойник Владимира Путина, клон его, да, в Пекин, чтобы целовать сапоги своему суверену, да, и вот вассал будет не спадать лбом, да, и говорить, что вот, да, дайте мне, пожалуйста, вот, в общем-то, ярлык на ну, на что китайский лидер скажет, что вот надо заканчивать со всей ядерной риторикой, и вообще надо заканчивать войну, значит, на Украине. Нужно все это в Украине закончить однозначно и бесповоротно, то есть обеспечивать некое такое олимпийское перемирие, ну на что, наверное, ФСБ не пойдет и будут рассчитывать на Трампа в конечном итоге, сможет ли он выиграть или нет. Но в гонку вступает, как я говорил, дорогие друзья, мой прогноз начинает очерчиваться, сбываться, я говорил, что без женщин не обойдется. И на помост выходит Мишель Обама. Шершелефо, как вы кажете. И женщину, и уже очень, очень важная газета, очень важное издание, она не желтая пресса, вот это немецкое издание, да, насколько я помню, они сказали, что да, всерьез намечается подготовка смены Джо Байдена значит, на Мишель Обаму. А Мишель Обама выигрывает у Дональда Трампа в одни ворота выборы. Поэтому Дональд Трамп должен тоже заменить себя, тоже на женщину, на Ники Хейли. Вот тогда, тогда есть хоть какие-то шансы у республиканцев победить демократов. И да, это просто огромные шансы Ники Хейли стать президентом, которая все еще, кто не знает, не вышла из избирательной гонки. и Женщина номер один. Я считаю, что если она возобновит свою ситуацию, а, значит... Трампа посадят в тюрьму, то она выиграет выбор Плутон в соединении с ее Солнцем. Плутон – могущество, власть. Раз в жизни Плутон проходит по Солнцу, а Солнце – это звезда королей. А, ну, солнце, солнце реки отсюда, отсюда, Солнце сияющее, Плутон находится символ власти, могущества прямо сейчас в соединении с ее Солнцем. И если она инаугурацию встретит в день своего рождения, 20 января, а инаугурация президента всегда происходит 20 января, она родилась на грани Козерога, но все еще является Козерогом и Водолея. И вот Плутон будет, конечно же, в соединении с, с ее Солнцем 5 ноября, когда будут происходить выборы. То есть, если она вдруг неожиданным образом... Сейчас, конечно, это очень низкие шансы, что она може неожиданно вазобновіть свою ситуацію в бунті. Ну сі на вазобнавітана об'язательно викри. Влада, повернемось до України закон про мобілізацію, коли всі мають стати на облік, так всі явитися в ТЦК, адже це буде каратися законом, якщо так. Не не зроблять чоловіки. Питання мобілізацію продовжили на 90 днів. Чи може це означати зменшення бойових дій, сили бойових дій е в Україні? Чи вони будуть такими ж жорсткими? Ой, у нас зараз час маскудя тільки Тока дії тільки можуть усилюватися. Ніякого в ближайший місяць, півтора не бачу. Вот ровно полтора месяца Марс будет в знаке Овна. Вот, когда он в Телес перейдет, это уже будет июнь, вторая половина июня. Кстати, там начнутся переговоры в Люцерне. Да, это может каким-то образом вести к перемирию. Но ближайшие вот май и первая половина июня Марс будет знать своей обители. Марс это символ войны, войны военных действий. Это будет что-то кровопролитное, ужасающее. Вот это будет действительно какая-то курская дуга, там, вот, по старым лекалам, если смотреть. поэтому в ближайшее время, конечно же, будет очень большая и мобилизация. Ну и уже издан закон о том, что значит, из наших тюрем тоже будут идти мобилизованы. Это прибавит нам минимум 20-25 тысяч людей. Говорят, что может даже и больше. Но будет закон уже издан, и по этим статьям закона рецидивистов, убийцев, насильников там и коррупционеров не будет. Но слава тебе, Господи, хоть чем-то мы будем отличаться от Российской Федерации, где недавно значит, человек, который расчленил значит, девушку, встретился и дал пять, значит, человеку, который был, значит, убийцы, да, и который убивал там, серийный такой убийца, вот они там на Российском фронте друг друга встретили. У нас также таких сложностей не будет. Ну и самое главное, что, дорогие друзья, оказывается, все это был пиар про, про ситуацию за границей, что там не будут оказывать украинцам консульских услуг. Оказывается, значит, в начале этой недели все украинцы, живущие значит, за границей, им будет возобновлена выдача паспортов. Даже мужчинам об этом ответил, значит, документ, видимо, они там договорились, но это... Поэтому все, это, оказывается, всего лишь на всего была реклама. Так, как для, Да, да, для внутреннего населения Украины. Да. Ну, как видите, мой прогноз сбывается, поэтому все, кто находится за границей, всем вам будет выдан паспорт. Ну і останнє питання на сьогодні: якщо е, ви кажете, що бойові дії тільки посиляться, чи є якісь шанси під час цих бойових дій повернути хоча б якісь українські території? Ну, це не за чим діло зараз. Для... Нам головне зараз укріпитися, виснажувати свого соперника. Саме головне убивай як можна більше. От, знаєте, Такое плохое слово, убивать как можно да, больше людей, все-таки они люди. Но если мы будем каждый день убивать по тысяче, по полторы тысячи, э, значит, орков, э, мы таким образом э, будем все делать для того, чтобы у них не было ни единого шанса дальше продвигаться. А война значит, на выснаживание, да, то есть она очень такая интенсивная, где главное отстоять свою территорию и не идти ни в какие атаки, контратаки, не нужно ничего захватывать, главное обстреливать, уничтожать и дальше НПЗ. И, дорогие друзья, оказывается, Украинцы то, что уничтожают НПЗ врага в России, на территории России, вот совершенно недавно там еще и в Крыму мы там начудили их НПЗ, а, да, мы гораздо большего добились, чем все 13 санкций. США, Европу против Российской Федерации. Мы носили гораздо большего ущерба экономического Российской Федерации, чем все эти 13 мощных ну, чередования этих санкций. Там тысячи, там, я не знаю, сколько там тысяч уже санкций против России. Ничего это не принесло не, абсолютно. А вот то, что мы обстреливаем НПЗ, это, во-первых, снизило нефть во всем мире, потому что Россия больше продает теперь сырой нефти на, на рынок сейчас, если в начале, значит, буквально еще месяц назад была, была нефть за 90, значит, баррель нефти стоил за 90 долларов, да, сейчас 83, дорогие друзья. Снижение происходит прямо на глазах, и все идет к тому, что это самый главный вывод из того, что каким образом нам, надо нам своего врага уничтожать. Конечно же, уничтожение нефтегазовой отрасли. Ну и самое главное, я думаю, после выборов Байдена просто ну, нам запретили уничтожать терминал Новороссийский. Дорогие друзья... Война может очень быстро закончиться, если мы уничтожим терминал нефти в Новороссийске. Просто все. Не, не на что будет воевать Российская Федерация. Просто не, они не смогут импортировать нефть, потому что процентов 70 у них через нефтяной терминал Новороссийского а у них продается нефть, в том числе там еще и Казахстана нефть. Влады, я просто мега вам вдячна за ваши такие Позитивні прогнози, після яких ви знаєте, просто хочеться жити. Але що головне, що це не якісь казки чи видумки, адже ми вже неодноразово ем, могли переконатися, що всі вони правдиві і всі вони здійснюються просто найближчим часом. Тож дякуємо вам, що ділитесь з нашими глядачами своєю інформацією, що даєте да, такі точні прогнози. Затеріки да, друзі, а ви, звісно, в'язаті на. Находяться найм класним ганю цієї передачі. Ставте обязательно лайки, якщо вам подобається. І контакти Влада Роса, якщо ви хочете замовити натальну карту чи е, якийсь астрологічний прогноз для себе, будуть знаходитися в описі цього відео. Нагадаю, що з нами на зв'язку сьогодні був найкращий астролог України Влад Рос, спеціально для каналу Ясно Бачу з Тетяною Гай.